Let my go. Англійська швидко та впевнено. Телефон 466. 101 Вам подобається? Замовляйте. Цікаве і яскраве, якщо його наповнювати позитивними емоціями і веселим настроєм, можна встигати робити купу корисних справ як наша сьогоднішня героїня. Привіт, а ось і я, Гриця Оксана. Мені 16 років, Я вчуся у школі номер 10 Люблю я український язик, руський, алгебру, геометрію. Немножечко рисую. С папой могу съездить на речку, рыбу ловить. Там мы с папой отдыхаем, ездим с палаткой, ездим с папой на соревнования. Вот недавно мы приехали, очень интересно, когда спортсмены участвуют, ловят рыбу, между собой идет у них интерес. Я уже ловила несколько Красноперок окунцов. Я очень люблю животных в котов, собак. У меня есть морская свинка. Я ее очень тоже люблю. Мою кошечку зовут еще одну массу. И еще у меня есть две собаки. Джоник и фунтик. Это моя собака Джонник. Мы не ушли на улице. Она очень ласковая, добрая. Вот это моя морская свинка по кличке Сима. Мне ее подарила тетя. Она очень ласковая. Когда мы ее выпускаем, она любит бегать по дому. Найнеобхідніша річ вещь у житті это дружба. Потому что, если у тебя я навіть все, все, все влага, какие есть в мире. Друзі в тебе стоятимуть на первом месте. Оксана, она очень добрый, очень искренний, милый человечек. Она всегда как бы может поддержать, когда, ну, в общем, с ней очень интересно ну, дружить, в общем, вот, вместе как бы иногда ходим в парк гулять. Она умеет, ну, рассказать что-то новое и, ну, Очень старається, как бы. характер у неї дуже хороший, вона дуже добра, ну, що хочу сказати класною. Кожен з нас вартий на щось більше, ніж він думає. Можна прислуховуватися до чиїхось порад, але краще робити так, як вважаєш за потрібне. Тоді тебе запам'ятають, і в тебе буде своя фішка. Моя фишка – это бисероплетение. Я бисером сейчас занимаюсь 6 лет. За это время я сделала очень много картин, очень много разных деревьев. И некоторые попали на выставки, попадали, некоторые я дарила. Из бисера мне больше нравится делать цветы. Также я делаю украшения. Ты что собираешься сейчас сделать? Цветочек. Здесь нужно вымерить размеры, какого размера именно будет цветочек. Сложить вот проволочку вместе и скрутить два раза. Конечно. перекрутить вокруг. И подкрутить. далее грамотку по разных кружках, и там было бисероплетение. Сначала я подумала, что это было какие-то там фенечки плести, но это оказалось, что можно делать разные цветы. Мы пришли с мамой на бисероплетение и сделали свой первый цветок. Это мое первое дерево, по яб... название яблонька. Я его плела ровно месяц. Мне сначала казалось, что это трудно его плести. Тем более не каждый начинает плести именно такое дерево. Но у меня вышло его сделать. Вот и... я не только могу плести бисером разные цветы и деревья, но я еще вышиваю бисером. Эту икону мне подарили учителя. Я им сделала тоже подарки из бисера, делала деревья. Эту икону я вышивала два с половиной месяца. Вот это все мои сокровища, я их прила сама. Делаю вот такие разные украшения из бисера, браслеты, также фенечки разные на голову и разные пояса. Счастливый ты, кто счастливый в себе дома. Адже родный дом – найкращий притулок для людской души. А вот и я, мама Оксаны. Оксана занимается уже шестой год бисером. Конечно, отношусь положительно к этому, потому что ребенок очень изменился. После участия всяких и в конкурсах, и она и раскрепостилась, и стала более-менее такая вот, и, намного лучше. Э -э, характер что, у нее, ну, как и у всех деток, сейчас переходной возраст, как и у всех деток, но характер, конечно, более положительный, более хороший такой характер. Ну, бывают моменты, конечно, но, конечно, хочется, чтобы она достигла какого-то успеха. Э -э, работа она делает, конечно, красивые нравится не только мне, но и кто в гости приходит, и подружки ее приходят, и кто в гости так приходят к нам знакомые. Всем нравятся ее изделия. Некоторые даже изделия просят в подарок, она дарит в подарок и подружкам своим, и, и взрослым. Растет, конечно, помощница мне большая. Вот. Людина отображается у своих вчинках, а діям завжди передают думки. И добре, если эти думки благородные, потому что Наши меркувания нам навеют сердце. Счастье это то, что издает человек из своей души. Он может издавать радость, может поделиться своей улыбкой и другой человек может испытать это счастье. Идеальная семья это наподобие моей, когда в семье может быть всегда, семья может быть всегда счастливой, не испытывать никакой грусти. Я мечтаю о том, чтобы больше было счастливых людей, больше, чтобы было друзей каждого человека. Настоящий друг ⁇ это тот, который любую ситуацию может поддержать. А в мире я хочу изменить то, чтобы тоже люди были счастливыми, чтобы им, у них было какое-то свое хобби. Любить это то чувство, которое не можно сказать просто словами. Например, как любить свою семью. Я бы хотела быть похожей на своих родителей, потому что они у меня уникальные. И в каждого ребенка родители по-своему уникальные. Для меня самое главное в жизни то, чтобы каждый человек был уникален по-своему. Швидко та впевнено. Телефон 466 101. Вам подобається? Замовляйте!